Всем здорово, с вами я, Желточник. Желточный. Короче, сегодня будем копить монеты. В режиме играть. В командах, так скажем. Сорян. Да, если что, у меня новый аккаунт. Вот, что он творит? Что они творят? У меня 14. Короче, я не знаю. А вы не знаете, как отсюда добраться до города? Может, А, там не местная служба такси? Где я вас попрошу? а, а,
Короче, я тут. Причем был в пузыке. Теперь в другую комнату перешел. Короче. Ща не знаю. Будет у меня тут ловить. Зима. Зима. Вы слышали, что у меня прочитайте его имя. Я уже два года дома. Ах ты ж... Сам ты... Я